Когда враг на пороге ждет, ты не хлеб, а патрон на стол. Когда вновь миномет поет, он тебя убивать пришел. Он пришел твою жизнь забрать. Он вчера по Донбассу бил у ребенка отца и мать. Он снарядом своим убил. И теперь уже столько зла, что вокруг все огнем горит. И когда от боли земля словно раненая хрипит, и когда снова детский плач раздается в разрывах мин, это значит, нацист-палач разряжает свой магазин. Он с кровавым кривым серпом по своей же земле прошел, а когда разом грянул гром, желто-синим пополз ужом. Подними же свой гнев, как меч, ибо Родина-мать зовет. Ведь тяжелый груз с твоих плеч у тебя никто не возьмет. Ты его должен сам поднять, как та бабушка, красный флаг. Она словно Родина-мать, что пришла покорять Рейхстаг. Не прогнулась тогда она, хоть втоптали то знамя в грязь, за спиной ее вся страна уже бьет фашистскую мразь. Не прогнулась она под тех, от врага ей кусок не мил, пусть же злобный фашистский смех из холодных звучит могил. Ведь наступит расплаты час, так что камни заговорят. Желто-синий, больной окрас, никому уже не простят.